Фотовыставка «Под стук колес и каблуков» посвящена прекрасным женщинам. И за всю историю Казанского железнодорожного вокзала проводится она впервые. Сильные, по-женски хрупкие, мудрые и по-весеннему солнечные женщины работают на нашей железной дороге. И сегодня эту структуру трудно представить без них. Они обслуживают сложнейшие технические средства, осваивают современные технологии, создают уют на вокзалах и поездах. И одна из них – Римма Георгиевна Мирошникова. Первые шаги в 1961 году после окончания учебного заведения была направлена на Казанскую железную дорогу, Казанскую. И оттуда направили в Юдинскую дистанцию сигнализации связи, где я проработала 50 лет. Ветеран железной дороги Римма Георгиевна прошла путь от электромеханика до ведущего инженера. Выбор профессии в пользу железной дороги не случайен. Гены все-таки сделали свое дело. Когда-то прадедушка Риммы Георгиевны работал машинистом, был уважаемым среди коллег, да и романтика профессии привлекала. Мы составляли схемы, причем иногда приходилось соображать очень быстро, а потом выезжали на линию и участвовали в пусконаладочных работах. У нас был очень дружный коллектив, группа технической документации. Мы не только за столами рисовали схемы, выезжали на линию и паяли. Точно так, как вы видели, почему ребята и паяют. Римма Георгиевна охотно делится многолетним опытом и знаниями с молодежью и до сих пор общается со своими учениками. Она на каждый праздник получает от них теплые поздравления, особенно их много на 8 марта. А что бы вы пожелали женщинам в этот праздник? Быть мудрыми, счастливыми, мягкими и добрыми. Все, что от женщины требуется. Не знаю, я такая, нет. А вот Александра Арефьева работает инженером по подготовке кадров, организует курсы по повышению квалификации сотрудников, занимается целевой подготовкой молодых специалистов, а также проводит техническую учебу. Железнодорожный транспорт – это очень развивающееся предприятие, очень, так сказать, перспективное. Вот, поэтому по зову души, так сказать, пошла железнодорожники. Работа очень ответственная. Здесь нужно быть предельно внимательной, так же, как и в игре. Ведь Александра входит в сборную команду по волейболу от Казанского отделения железной дороги. Что интересно, именно благодаря волейболу и своей работе Александра познакомилась и с будущим мужем. Общая работа и общее увлечение только объединяют семью, считает Александра. Любимая супруга и молодая мама уже нашла свое женское счастье. Ну, как слова известной песни, могу ответить, что женское счастье был бы милый рядом. Поэтому я считаю, что если есть рядом любимый человек, надежный защитник, который дарит вот именно то женское счастье, в этом и есть смысл нашего женского счастья. С самого начала эксплуатации железных дорог представительницы слабого пола трудились на стальных магистралях. Тогда женщин-служащих было меньше, чем женщин-рабочих. Сейчас на железной дороге работают женщины в самых разных структурах. Среди них есть и дорожные мастера, электромонтеры, технологи и многие-многие другие. Везде, где нужна четкость, внимательность и исполнительность. Ирина Васильевна, например, из династии железнодорожников. Родители, муж, а теперь и дочь работают в этой структуре. Мы выросли на железной дороге, у нас все игры проходили на железной дороге. Мама на железной дороге, мы к ней бегали, папа машинистом работал, мы к нему бегали с сестрой. Вот. И вот так выросли, и все, и на железную дорогу и пришли. Моя работа на путях, это связано. Машина, допустим, отработала на пути. Я должна с нивелиром пойти и снять этот путь, произвести нивелировку данного пути, сделать продольный профиль, предоставить его уже начальнику станции, чтобы они могли там сделать свою работу по закреплению состава.
А вот женщины, мы же кропотливы, мы доскональны, мы вот все можем пересчитывать по 10 раз, чтобы все это. У мужчин все равно терпения нет. Вот есть работа, которую мужчины не любят, это бумажная в основном. Вот, а женщинам это вот как раз женская работа, с бумагами возиться, пересчитывать, считать, там что-то делать, это вот женская работа. С детства меня родители прививали, так скажем, любовь к железной дороге. И с самого-самого детства, что надо идти в железнодорожный техникум, железнодорожный вуз, надо идти работать на железную дорогу. Вот. Ну, а я как подросток, мы же всегда противоречим родителям, принципиально не хотела идти на поводу родителей. И, то есть, нет, я не буду железнодорожником, я не хочу. То есть, вот. Но, видимо, как говорится, сама жизнь, сама судьба привела меня в компанию ОРЖД. Электромонтер по ремонту воздушных линий. Вот так звучит должность хрупкой девушки Светланы. А как реагируют окружающие? Ого, они говорят. Они такие, ты же, наверное, там, нет, ты не лазишь по столбам. Я говорю, во-первых, не столбы, а опоры. Все знакомые удивляются, такая профессия, электромонтер, ремонт воздушный. Электрик, или как по-другому можно сказать. Когда я только устроилась на работу, я думала, я вообще ничего не смогу, ничего не пойму. И для меня это что-то такое сложное, невероятно сложное. Но мне попался очень хороший коллектив. И я очень быстро, всему, что я должна была в своей должности знать, я выучила очень быстро. Светлана самая настоящая активистка. Она, например, выступила с инновационной программой «Волонтерское движение на железной дороге». И во время летней универсиады полученные знания по волонтерству она применила на практике. Почти все железнодорожники, волонтеры, они работали на комплексах, на вокзалах, то есть Казань-1, Казань-2, и то есть я работала на Казани-1, это вот пассажирский наш основной красный вокзал. Я встречала гостей, провожала их до автобуса. Вот, и тогда, когда они уезжали, тоже мы их с автобуса провожали до вокзала. В некоторых случаях приходилось иногда помочь купить билет, например, если кто отдельно. Очень с иностранцами постоянно общались, то есть знания английского языка тоже пригодились, так скажем, на время универсиады. Женщины-железнодорожницы ведут активную жизнь, участвуют на разных соревнованиях и уже неоднократно были первыми на конкурсах проводников, билетных кассиров и спортивных мероприятий. Постоянно проводятся спартакиады, спорт поколений. Здесь также отражены спортсмены, которые недавно принимали участие в эстафете Олимпийского огня. Все они именно в отраслевых соревнованиях являются победителями в каком-либо виде спорта. Кто-то из них даже мастер спорта. То есть помимо своей профессии они развиваются во всех хобби, в своих увлечениях. Фотовыставка «Под стук колес и каблуков» звучит как ода женщине-железнодорожнице и вдохновляет нас, пассажиров ближних и дальних поездов, наслаждаться дорожной романтикой.